Вот сижу я и смотрю на эти часы. Классные такие, как Casio, как в детстве. Прямо ностальгия. Но когда покупал и ждал их, специально не читал характеристики. И как всегда в моих обзорах, я говорю самое мрачное все сразу. В этих часах нет GPS, нет вибро, нет изменения яркости подсветки. С часов невозможно начать активировать активность. Но я теперь буду носить их всегда. Как минимум вторыми, если что-то тестирую параллельно. Для меня это не ретро, для меня это как возвращение в юность. Без лишних понтов и лишних функций. Звонок показывают, то, что пришло уведомление тоже. Выглядят обалденно, пиликают громко, будильников 10, пульс считают отлично даже при нагрузке. Воды не боятся, спать в них удобно, сон считают, цифры можно прочитать всегда. Tube 639, всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, канал домашний, минимум 5 обзоров в неделю выгружаю лично. В описании розыгрыш 12 девайсов, каждый месяц 30 числа разыгрываю новые девайсы, все дороже и интереснее. Условия в описании. А сейчас вы наблюдаете за тем, как я распаковываю псевдоумные часы Xiaomi Amazfit Neo. Если брать фанатов этого бренда, не купил их, наверное, только ленивый, но пришли они пока не всем. Сейчас оперативно расскажу. Приходит все в довольно нестандартном для Amazfit пакинге. Первый раз у них вижу упаковку эконом-класса. Ну, в принципе, как и продукт, не намного дороже Mi Band. Внутри магнитные кредл зарядки с разъемом кабелем длиной 15 см, часы и инструкция по эксплуатации. Притом, ура, она вся на русском. Если вам не хочется постоянно пересматривать обзоры или искать инструкцию в интернете, пока вы не запомните команды с этих часов, ее лучше не выкидывать. Достали часы, активировали подключение к любому концентратору USB под напряжением, скачали программу ZEP, можете по QR-коду, чтобы не думать. Зарегистрировались, выбрали поиск устройства без QR-кода, конечно же не забыли включить Bluetooth на телефоне, нашли часы, обновили прошивку, понадобилось на все это вам около 15 минут. Смотрим меню в телефоне, здесь есть напоминание о звонке, при звонке часики будут пиликать и мигать, плюс они будут еще и показывать имя звонившего или телефон, если этот номер у вас не записан. Имя показывают даже на русском, только в начале строки, потом имя будет не вернуть. Отвечать на звонок или отклонять с часов его пока нельзя. Дальше идет установка будильников, максимум их можно выставить здесь 10, только из программы. На часах будильники устанавливать нельзя. Будут часы просто пиликать, напоминаю, что вибро в часах нет. Уведомления. Печаль печалью, но их часы показывают только номинально. Пришло 1, 2 или 10 уведомлений, без текста и без значка откуда. Только если смс приходит, тогда будет понятно по значку. Следующим идет напоминание о разминке. И хотя штука полезна, то, что нет вибро в этих часах, это, конечно, лютая печаль. На работе вы их не включите, и на работе они вам не напомнят о том, что нужно встать и размяться. Дальше входящие смс, которые тоже не видно. Но видно, что вам пришло именно смс. И это маленький, но плюс. После этого все стандартно. Функция поиска часов, тыкаете в нее, часы пиликают и горят подсветкой, чтобы их было проще найти. Следующим идет обнаружение часов, расположение браслета на левой или правой руке, просмотр информации поворотом запястья. В данном случае у этой модели при ее активации часы будут на поворот запястья просто активировать подсветку. Часы считают пульс, притом по мне довольно сносно. Относительно нагрудника Polar H10 пульс считают плюс-минус 2 удара. Единственное смещение во время его измерения секунд на 5 при переменных нагрузках. Пульс считают хорошо. В программе также можно выбрать регион, погода которого будет показываться в часах. Можно также ограничивать подключение и обновлять часы. Не думаю, что прошивку они здесь особо часто будут менять. По часам ремешок съемный, но быстро его не снять, только при помощи отвертки. В месте крепления ширина всего 20 мм. Вес с ремешком у часов 32 грамма. Пластик не лучшего качества, но раздражения нет и спать в них удобно. По функциям часов. В них есть 4 физических кнопки Back, Select, Up, Down. Ход у них плавный. Единственное, нужно подержать пару секунд. Зажимаете Select, включение-выключение, Back. Подсветка включается на 10 секунд, Back плюс Up, поиск телефона, Back плюс Down, сброс, подтверждение селектом. Особенность Amazfit Neo — это оригинальный дизайн, как я уже говорил, в стиле 90-х, откуда именно я. У часов, как вы заметили, 1,2 дюйма дисплей, монохромный, логично, что он всегда always on дисплей. И пульсометр для круглосуточного мониторинга сердечного ритма. Синхронизируются со смартфоном часы через приложение ZEP, раньше называлось Amazfit, совместимое с операционными системами как на Android, от
от версии 5.0 и iOS от 10 версии. Есть поддержка отображения уведомлений и данных о входящих вызовах. Аккумулятор в часах объемом 160 мАч живет около 4 недель при стандартном использовании и до 37 суток в режиме только часы. Габариты пластикового корпуса 40 мм на 41 на 11. Защита от влаги 5 атмосфер, функции отслеживания плавания в них нет, только ходьба, бег и велоспорт. Притом запускается отслеживание данных функций только со смартфона. При активации бега значок пульса и километража на часах еле видны. В самих часах есть значки ручного определения сердечного ритма, режим которого вы можете выбрать в программе, включая перманентные раз в минуту, иконка шагомера. Шаги часы считают точно, по моим тестам 5% от реального их количества, в меньшую сторону. Расстояние также примерно, калории всегда примерно, погода берется, понятно, из интернета, с телефона. Спящий режим выключен, включен и смарт. Секундомер с отсечками, которые вы можете потом перелистывать. Ближайший активный будильник и индекс Pay по системе оценки в программе. Это индекс вашей активности. Всего 8 элементов отображения на экране, которые вы сейчас видите в инструкции. Перечислять их смысла нет. Цвета у часов всего 3 в стоке. Мне повезло, я успел купить красные. Сейчас их в продаже я не видел. Море сменных ремешков в продаже по $2 уже на Алиэкспрессе. Цена по ссылке в описании к видео $39 без всяких кэшбэков и скидок. Я покупал со скидкой в $13 за 3 покупки на Алишке. В общем, все зависит от вашей ушлости. Можно купить очень дешево. Резюмирую, советую тем, кому за и кто тянется к ретро. Часы не про спорт, без телефона бесполезны. Часы не про оповещение, без вибра это печаль. И точно они не для того, чтобы выделываться, они для души. Кому нужно, тот понял. Рассказал вроде бы все. Подробно. Мне понравились. Подписывайтесь на канал с колокольчиком, ставьте лайк за труды, пишите в комментариях, что еще купить на обзор и добавляйтесь в мои социальные сети. Завтра розыгрыш 12 девайсов на канале для стримов. Следующий обзор будет про Honor Fit. Такие вот интересные прямоугольные умные часы. И не забудьте подписаться на канал со скидками в Телеграме. Там только хорошее. Ссылка в прикрепленном комментарии. Спасибо за просмотр. Девайс сюда или нет, польза нет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.